Мальчики и девочки, дорогие друзья и товарищи, всем привет! Сегодня у нас на обзоре кроссовки Salomon. Видит Бог, я чередую обзорные пары как могу. Ну конечно, в преимуществе у нас Adidas и New Balance. У нас сегодня лимитированная коллекция Salomon Shelter Low ADV Unisex модель, поэтому указывается не просто американский, а американский мужской и американский женский размер. Делается в Китае. Коронавирусная модель у нас сегодня на обзоре. Коробка красивая, ничего не скажешь. В принципе, черно-белые соотношения цветов всегда в теме. Time to play. Время действовать, наверное, так. Ну давайте поглядим, что за лимитированное издание. Ну и вот, собственно, кроссовки для любителей черного цвета. Но там есть еще с других материалов, с версии LTR, там по бокам еще вставки кожи, и на пятки тоже кожа. Та версия подороже, на баксов, наверное, 20. Это же стоит 140-150 долларов, плюс-минус. В России, ну что говорить, у нас, наверное, такой и не будет никогда. Но, в принципе, ценник такой кусучий, на мой взгляд, потому что очень много конкурентов. Тут вот сейчас только что заметил, что у нас еще что-то есть. Защита подошвы. Что-то не совсем я понимаю. Еще здесь такая же. Но в комментарии напишите, как вы думаете, для чего это. Бирка стандартная, испокон веков. Ничего не меняется, и это очень плохо. Другие материалы и текстиль. Наследие Adidas. Бирка, да? Сделайте какие-то элементы защиты, и будет вам счастье. Но нет, почему-то они до этого еще не дошли. Леньке спасибо за то, что предоставил. Он почему мне предоставляет? Да он рядом здесь поблизости живет, и есть интересные модели. Смотрите, заходите к нему в магазин, никаких проблем у вас не возникнет. Модель, сразу же хочу сказать, ну не совсем стандартная, не совсем обычная, но все равно база сделана на основе других Соломонов. С Соломоном у меня такие более теплые дружеские отношения, но это я имею в виду с обувью, не с магазинами и не с руководствами. Вообще кроссовки довольно-таки износостойкие, но если речь только идет об натуральных материалах верха. Обычно у них куча проблем со сгибами и куча проблем с отклеиваниями вот этих носов. Делают вообще неправильно. Вечно мне по телефону набирают со всей России. Матерят Salomon так, что аж шуба заворачивается. Я, правда, не понимаю, почему мне нужно обязательно звонить. У меня у самого Salomon Escape 5 лет этой модели, довольно-таки хорошая износостойкость. Люди в комментариях пишут, отходил там с ноября по февраль, то есть 4 месяца, и все окей. То есть человек радуется, что у него за 4 месяца ничего не порвалось. То есть, а кто-то пишет, там за 3 месяца там порвалось у него все, что можно. Ребят, 5 лет ничего не порвалось, даже пятка. Видите, стирается только где сам, вот так вот надеваю. То есть, ну, без ложки сразу же понятно. Ну, в принципе, вот так. Максимум, что у меня здесь, это нос отклеивался. И вот здесь вот часть отклеивалась. Но это как бы стандартная их болезнь. А никаких там сгибов, ничего не полопалось. Наверное, мне нужно ее тоже боготворить. Наверное, сам Бог сделал. По нашей модели, что могу сказать? Это демисезон, холодное лето, от 0 до плюс 20 градусов. Вверх, это текстиль, он довольно-таки плотный, такой своеобразный, в принципе, износостойкий, но все равно в группе риска вот эти вставки, вот эти и вот эти. Они обычно, особенно кто любит там в минус 5, минус 10, минус 20 выйти, они более так дубеют, и поэтому сгибы не держат. Носы у них тоже вечная беда, и здесь вот нос, кстати, сделан вообще хреново. Сейчас вы видите в макросъемке. Это капец, конечно, что они наделали. И абсолютно все пары так сделаны.
Это печаль. Нос здесь явно, видите, резина тоньше сделана. Обычно они вфигаривают сюда такую толщину, что она потом отклеивается со временем, когда стираешь или когда в воду попадаешь, потом высушиваешь. И вот эти части обычно отклеиваются. Но здесь, насколько я понимаю, такого не должно быть, потому что толщина резины, ну, не конкретная такая. Кстати, у кого лопнул сгиб, напишите просто в комментах модель. И за сколько лопнул? Напишите, мы потом подсчитаем, это будет прикольно. Там вообще, наверное, цифра катастрофическая. Посмотрим, как ведет себя вода. А ведет себя она очень плохо. Видно, что она начала впитываться. Поэтому водоотталкивающая пропитка обязательно. И вообще не понимаю, вот они выпускают, да, ну и для чего? Здесь применены шнурки. Такой беспроигрышный вариант. Быстрая шнуровка, конечно, местами перетирает, местами петли вылетают, местами вот эти части вылетают, у многих, знаю, тоже жаловались. По всему периметру это синтетика. Пятка сделана и промежуточная подошва сделана в стиле Salomon X Ultra. Ну, это такая базовая именно, так сказать, промежуточная подошва. И вот здесь пластмассовые вставки, вот присмотритесь. Advanced Chassis, как и раньше, она так и сейчас называется, никак иначе. Опять же, где-то значки Salomon новые, где-то старые, не знаю, нафига они так делают. Вот здесь пластмассовая вставка, вот здесь идет, здесь уже идет сам пеноматериал. И вот эта пластмассовая вставка уходит вот в эти части. Salomon не те кроссовки, которые, знаете, прям супер удобные. Вот я иногда хожу, мне как-то надоедает в них ходить, потому что, ну, они не такие комфортные. По промежуточной подошве, по резине, они более жесткие. Но если вы наступаете на камни, но вам ничего не грозит, это точно говорю. И большая часть покупок, и вообще кто покупает в магазинах Salomon, это люди, которые просто ходят, а они покупают при этом специализированные модели. Отсюда и проблемы, так как в основном в тех моделях одна синтетика, никаких натуральных материалов. Ибо нужно сэкономить в граммах, то есть тут идет борьба за вес кроссовка. Вот здесь вес кроссовка, ну, наверное, в районе 350 вес чувствуется. Весь вес в промежуточной подошве и в самой резине. Верх здесь такой, но легенький довольно-таки. Пеноматериал такой жестковатый, средней жесткости, ближе к очень жесткому. И куски резины, видите, внахлёст. Стабилизация, да, хорошая. Пятка, во-первых, очень тонюсенькая, с боков она вот сдавливает. А здесь чувствуешь, что, ну, пятка как-то гуляет, и получается лучше нужно зашнуровывать. Бирка вообще тоже стандартная, коронавирусная. Понтогрип, вот протектор, опять же, X ультровский. Ну, хороший протектор, что могу сказать. Если ходите по назначению, для пересеченки взяли, походить по лесу где-то там, не знаю, побродить. Но не для асфальта. На асфальте, конечно, вот эти части, они стираются. Под стелькой, как и 150 лет назад, текстиль. Сама стелька, она прямая, просто сделана внахлёст, и поэтому типа боковая поддержка идет. Это, как обычно, Orpholite. У американской девятки 27,5 сантиметров. Глядим вид сверху. Ну что могу сказать? Для любителей черного. Но, ребята, вы не забывайте, я не цвет обозреваю кроссовок, а обозреваю сами кроссовки. Кроссовки по ощущениям очень напоминают мои, только эти еще в пяточной области еще сильнее застабилизированы. И иногда просто при ходьбе это напрягает. Напрягает то, что у тебя пятка вот стоит, да, как вкопанная, ни туда, ни сюда. Иногда болит даже вот в этих частях именно со стороны снизу стопы. Но верх, в принципе, неплохой, он лучше, чем они использовали до этого в других моделях. Ну а здесь видите сами, да, за этим нужно следить. Стабилизация конкретная, амортизация никакущая, твердые, но, видимо, все-таки упор сделан на защиту. Давайте посмотрим, как они стоят, как вкопанные, в линолеум впились. Но резина здесь довольно-таки неплохая. Ну и много чего этим, конечно, кроссовкам не хватает. Либо полностью натурального верха, либо какой-то защиты от воды. Ну ни туда, ни сюда. Не знаю, для чего их купить. Купить, чтобы их всегда пропитывать, либо просто ходить в сухую погоду. Это вот только так. Хотя холод и сухая погода вещи не особо совместимые. Ну а сами сгибаются в носочной части довольно-таки неплохо. Даже, наверное, лучше, чем вот мои. Вот такой вот обзор. Всем спасибо за внимание и всем до свидания.